Всем хорошего настроения, ребят, с вами я, Сема 14К или не, там, без разницы. Сегодня я вам покажу, как скрепить один предмет в чикингане. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, ну и мы погнали. Сначала нам нужно заспавнить вот такую вот дверь. Заспавнить вот такую вот дверь, перевернуть ее вот так, потом ее открыть, потом заспавнить вот такой вот предмет. Он у нас вот здесь находится, в этой вкладке. Сейчас я вам покажу. В этой вкладке. И вот он. Я его сейчас обвел. Так. Ну и потом нам нужно сделать вот так. Вот так. Вот так нам нужно его сделать. Потом это... Ой, сейчас немного низко. Нужно... Потом кидаем этот предмет. Это тоже кидаем. Потом кидаем две, и у нас есть два скрепленных блока. Если вы хотите вторую часть, то только это уже про машины. Только если что, идея, я взял таблетки. Ну что, если вам данное видео понравилось, обязательно ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал. Всем пока!